птичка и почка. Всегда внезапно и всегда закономерно. Весна приходит в наш замерзший мир. Весна приходит в наш замерзший мир. И солнце вмиг, и светом, и теплом все пробуждает. Вот почка встречи вся набухла и таит в себе прекрасный новый мир, готовый через миг раскрыться и расцвесть, и принести плоды и семена для новых жизней, или дать расти прекрасным длинным ветвям на долгие года вперед. Но птица, радуясь, на ветку прилетела, и также возбужденная теплом, склевала почку новой жизни, события. О, этот пробуждающийся мир, весна, птичка и почка.